Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас на обзоре вот такой, как оказалось, замечательный фотоаппарат. Olympus Super Zoom 115 автофокус. У меня есть Olympus мануальный, там фиксированный фокус, значит, там от метра и до бесконечности, грубо говоря. Ну, понятно, что взял я его из-за того, что у него есть зум, то есть переменное фокусное расстояние. И, естественно, автофокус. Во-первых, вот диоптрия, настройка диоптрии есть даже. Ну, видоискателя будет приятнее смотреть, когда у вас есть еще настройка по диоптриям. Вот так она вращается. Минуса, плюса, контакты DX. Читает, кстати, от 100 до 3200 ISO. Прикольно. Там у меня аппарат только 100 либо 400. Ну, 100-200 либо 400. То есть там, а здесь вот, представляете, такой большой диапазон. Это тоже очень хорошо. Вот я закрыл аппарат, он думает, что я вставил пленку и сразу пытается ее зарядить. Когда мы его включаем, нажимаем эту кнопочку, она так защищена, в принципе, от самовключения, если где-то в сумке. Но, кстати, очень хороший вот чехол такой. Для него здесь место, видимо, я так понимаю, для ремня. Да. Ремешочек можно туда кинуть, чтобы он не болтался, где попало. Включаем. Нажимаем эту кнопочку. Так он включился у нас. Тут мы видим, что, значит, error показывает нам, что здесь ошибка. Нет, значит, что-то здесь нет. Ну, в данном случае у нас нет пленки. После включения аппарата он сразу у нас переходит в режим авто. Для того, чтобы поменять режимы, у нас есть несколько режимов. Значит, первый режим после авто — это с подавлением эффекта красных глаз. То есть в момент, когда мы нажимаем, загорается вот эта кнопочка, и после этого он, перед тем, как сфотографировать, он загорается эта лампочка, у нас зрачок сжимается, и меньше видим сетчатку, и тогда нет вот этого эффекта красный глаз. Второй режим — это у нас так называемый пейзаж, либо если мы снимаем через стекло, через сетку какую-нибудь, да, на окнах. Вот я даже попробовал снять через сетку. У меня сработала на сетку, но сетка была очень близко. И сетка получилась размытая, и дальнее изображение тоже очень размытое. Поэтому вот в этом режиме вы можете снимать, тогда он уже фокусируется на бесконечность, и там уже будет то изображение, неважно, что у вас там перед объективом. Следующий режим — это мы выключаем принудительно вспышку. То есть даже если у нас малая освещенность, мы можем ее принудительно выключить. Следующий режим — это, например, если мы снимаем человека значит, на фоне там, светлого объекта, либо неба, либо... То есть добавляется 1,5 стопа. Ну, как бы даже не стоп, а 1,5. Ну, это существенно. Я, правда, не пробовал. Я почему-то вот при тестах я уже тестировал, проверить, как автофокус работает, как по экспозиции работает. Вот этот я не попробовал, к сожалению, не могу вам сказать, как он работает. Но 1,5 стопа — это прилично. Даже не стоп, а вот 1,5. В кинокамерах, например, 1 стоп, если есть такое, бэклайт, да, то здесь 1,5. Ну, хорошо. В режиме, например, если вы снимаете просроченной пленкой, вы можете использовать его всегда, и тогда у вас кадры будут более яркие, да, ну, я имею в виду светлые. Следующий — это у нас вспышка
принудительно. Неважно, у вас будет сильно ярко, солнце, там, 400-ка, там, например, пленка, у вас вспышка всегда будет срабатывать. Ну, очень хорошо, когда, например, тоже, если вы снимаете человека на белом фоне, и для того, чтобы он не был черным силуэтом, хорошо вспышкой подсветить. Портретик, например, да. Так, и еще один режим, это ночной такой режим, как вам объяснить. То есть тут срабатывает вспышка, но и для того, чтобы проработались детали в темноте, тут выдержка будет длинная, поэтому желательно на штативе установить, чтобы не было, знаете, такого эффекта смаза объектов, сзади там лампочки всякие какие-то. Ну вот этот эффект ночной очень хорошо. То есть человек, это не говорит о том, что полностью он будет работать в ночном там без вспышки. Нет. Відбій повітряної тривоги. Отбой. Увага! Відбій повітряної тривоги. Так, значит, смотрите, вот здесь вспышка все равно срабатывает. Давайте попробуем. То есть, вот видите, да? Сейчас я специально черный объект установлю. Посмотрим, как он сработает. Вот послушайте выдержку. Вот, слышали, да? То есть вспышка сработала. Потом открылась шторочка. И через секунду, да, или сколько там. Сейчас послушаем еще раз. То есть даже почти 2 секунды. То есть в этом случае у нас передние объекты проработаются от того, что вспышка посветила, и задние проработаются от того, что длинная выдержка была. Именно вот этот режим вот так работает. Ага, и режим авто я хотел сказать. В авторежиме он будет сам себе включать, выключать вспышку и полностью автоматический режим, то есть как фотоаппарат посчитает нужным. Точно так же и с эффектом красных глаз. Кстати, когда вы выключаете, если у вас находился с эффектом красных глаз включен, то это единственный режим, в котором он останется такой же после включения. Вот видите, да? Стрелочка там находится на... Если любой другой вы режим включаете, да, после включения он уходит в авторежим. Просто в авторежим и все. То есть любой из режимов, в котором у вас находился фотоаппарат, после того, как вы выключили, для того, чтобы, чтобы вы были готовы всегда, потому что может просто от невнимательности можете продолжить съемку и потеряете какие-то кадры, потому что у вас, например, находился не тот режим, в котором вы сейчас снимаете, да? Вы выключили, пошли, забыли, там через 2 дня вы включаете, а у вас, например, режим там ночная съемка или еще что-нибудь, или 1,5 стопа плюс, да, то у вас будет уже не то, что вы хотели. А так в авторежиме у вас всегда будет какой-то гарантированный результат. Так, сзади, что у нас сзади? Сзади у нас вот возле видоискателя есть лампочка. Это у нас показывает готовность. Готовность и одновременно, если вспышка не готова, она будет мигать. Если у вас она одновременно и автофокусировку. То есть если вот автофокус у вас такое полунажатие, нажимаете легонечко, у вас загорается лампочка. Это значит говорит о том, что уже фотоаппарат сфокусировался. Вот нажали и потом дожимаете. Не отпуская, а просто продолжаете нажимать. Нажали чуть-чуть. Вот сейчас она мигала. Это значит, что вспышка не была еще готова. Нажали. Дожали. Теперь у вас мигает лампочка для того, чтобы вспышка зарядилась. Вот она зарядилась, она потухла. После этого нажали. Это у вас сфокусировался фотоаппарат. Настолько, сколько возможно. Да, значит, фокусировка у него от 0,8 до бесконечности. Дальше. Еще по кнопкам. Эта кнопка у нас автоспуск. Примерно 10 секунд, по-моему. Если не ошибаюсь. 10 секунд у нас есть для того, чтобы мы могли... То есть у вас загорается здесь сбоку вот значок. Слегка нажали, сфокусировалась, и начинает мигать лампочка передняя. Вот это вот, которая эффекта красный глаз.
Она мигает какое-то время, потом, когда горит постоянно, значит, скоро произошла съемка. То есть, когда она начинает постоянно гореть, это значит, что будьте готовы, откройте глаза, и сейчас будет произведена съемка. После этого у нас значок, значит, таймера исчезает, для того, чтобы случайно вы не нажали, и у вас опять не пошел таймер отсчета, а вам надо срочно что-то снять. Теперь, что у нас еще? Так. Пластиковое, да, вроде бы. Штативное гнездо пластиковое. Батарейки здесь у нас. Батарейка у нас 123 размер. Ну, я в данном случае использую аккумулятор. Старый, я не помню, уже лет 10 назад покупал больше. Ну, вот как видите, он работает до сих пор нормально. Хотя я уже купил уже после этих феррумный еще. Это литий-ионный, 3-вольтовый. 3 вольта. Еще взял я феррумные, тоже 3-вольтовые. Я думаю, что те подольше будут служить. Так, давайте еще раз включим его. У нас он думает, что он был то есть я батарейку вытащил, когда объектив, в общем, в положении, когда он работал. Теперь дальше. Что у нас самое такое прикольное, да? Я не люблю это слово хобот для подобных фотоаппаратов. Как бы да, он выглядит, конечно, скажем так, безобразно. Вот этот вот у нас управление зумом. Не вручную мы, а именно вот с помощью этой кнопки. Вот посмотрите, какой выход будет этого. Я не люблю это слово хобота, но выход объектива. Вот такой, видите. Не сильно большой, как бы, да, как бывает, что вообще там очень огромные, там даже провисают, да, как реально хобот. Тут практически вот я не вижу люфта. Может быть, чуть-чуть влево-вправо. Вверх-вниз нету вообще. Усилий делать не буду. Убирается он так. Вот так вот он выглядит. Точно так же у нас переменное фокусное расстояние мы видим и в видоискателе для удобства наводки на резкость. Да, там еще есть, значит, когда мы выходим в телережим, у нас есть там такие две рисочки сверху экрана. То есть вот у нас видоискатель, а тут две рисочки есть. То есть вот выше этих рисочек желательно не заходить в телережиме. Тогда у вас объект попадет. Хотя по тестам я делал, все там попадает. Я специально сделал под самый край. Снимал своего ребенка, и там получается верх достаточно для того, чтобы напечатать фотографию без обрезки изображения, которое мы видим там. Это рекомендует производитель именно этого фотоаппарата, именно этой модели, использовать пленку не 100, но 400. 400 они как бы рекомендуют. Все связано с тем, что при не знаю, какая диафрагма, но, естественно, очень малый поток света идет именно вот в телережиме. Когда пошире, я даже сам посмотрел ранним утром, когда еще было так темновато, я попробовал снять даже на 400-ку в телережиме, даже вспышка, там понятно, что там далеко было, и то получился темнее кадр, чем вот в таком темнее получился кадр, чем в таком режиме. Поэтому имейте в виду, если у вас, если яркое, хорошее солнце, да, и у вас пленка там, светочувствительность хорошая, да, ну, при ярком солнце и при сотке она будет работать хорошо, при 100 единицах. Если у вас слабое освещение или что-то там, слабая пленка, да, то лучше подойти к объекту и вот в этом режиме, в режиме широкоугольном. Телережим — это уже когда у вас есть
хорошее освещение, и тогда вы можете им пользоваться спокойненько. В хороший освещенный день получается нормально. То есть я пробовал в телережиме и в широком режиме, получалось в принципе нормально, одинаковые. Давайте рассмотрим фотопленку, которую я снял. Так, вот это она, да. Давайте белый лист бумаги кину, так, чтобы было немножко лучше видно. Вот так выглядит фотопленка 4. Снимал это на Fomapan 400. А вот смотрите, вот черная, да, и вот сам. Это со вспышкой в помещении. Просто снимал портреты. Вот если недалеко, то вспышка справляется, то есть подсвечивает хорошо. Но видно, что плотность меньше. Вот видите, да. Вот, плотность меньше. Вот один и тот же портрет. Дальше это все в помещении. Это самосъемка. Попробовал. Кстати, в одном моменте, да, фокус промахнулся вот здесь вот. То есть фокус промахнулся вот в этом, тут, чуть ближе, я, видимо, там, значит, есть по центру такой, как бы, эллипс такой. Вот нужно обязательно, чтобы попадал объект фокусировки именно туда, тогда. Но здесь почему-то промахнулся. В широкоугольном нет проблем, а вот здесь промахнулся. Так, улица. Улица вот снята с одной и той же точки, в широкоугольном. И в телережиме. С одной и той же точки. Вот пасмурное, про что я вам говорил. Вот два изображения, сняты с одной и той же точки, с одного и того же места, но вот видите, да, вот этот телережим уже потерял плотность. Это, видимо, максимум, что он мог фотоаппарат увидеть. Тем не менее, вспышка здесь не сработала. Тут я приблизил, вспышка сработала, но сильно далеко объект, поэтому вспышка не досветила. Вот два варианта тоже. Один со вспышкой, один без. Это съемка через сетку, и там размыленное изображение. Просто мне надо было войти в режим, вот в этот режим, вот второй, где у нас как горочки такие. Вот в этот режим надо было выйти. Тогда бы у меня получился бы дальний объект резким. Это ночные съемки пробовал. Тут тоже без вспышки, со вспышкой. Вот. Просто автоматика. Тоже телережим, широкий white режим. Приблизительно одинаковые кадры, вот эти два. То есть уже достаточно освещенное было место и вышли хорошо. Так, здесь я пробовал максимально близко подойти, возможно, от метр был, и приблизил телережимом, чтобы посмотреть размытие сзади. Но это в том случае, если вы будете снимать портреты. Я хотел проверить, насколько фокусировка справляется. Не уйдет ли она назад именно вот там я пробовал, там меня убежало. Дальше здесь просто групповые портреты, эти съемки, общие съемки групповые детей. Это тоже с одной точки, широкий режим и
и телережим. Здесь сложное освещение было такое, как бы свет и тень, и свет одновременно. Здесь, кстати, тоже момент, вот тут, по-моему, не помню, уже где-то тоже был сложный. Так, вот здесь вот, вот этот режим как раз вот где я использовал вот эти рамочки, которые показывали ограничения, я взял прямо по самые, значит, на край головы. И в итоге все равно, видите, место есть. Поэтому, в принципе, можно не бояться того, что вы не попадете, что у вас обрежется там изображение, если вы вдруг не учли вот эти рамочки. И тоже вот телережим. Вот, это Fomapan 400. Как видите, ну, почти, немножко неоднородные, конечно, но по сравнению, например, с Nikon F5, да, где у него вот все, практически все. Здесь снято в авторежиме, и все практически кадры по плотности одинаковые. Ну, понятно, что и резкость здесь другая, и ну, более лучше. Но в данном случае я этим Олимпусом доволен. Я доволен, потому что ожидал худшего немножко, потому что у меня есть Олимпус там такой, знаете. А здесь оказывается, вот смотрите, в принципе, практически все одинаковые кадры, да. Это понятно, это ночной, полностью ночной режим, то есть там просто лампа и все. И здесь у нас пасмурное, вот поэтому у нас как бы фотоаппарат не справился именно раннее утро и немножко, хотя детали есть. Детали есть, вытянется. Здесь в широкоугольном, вот видите, да, все-таки, если немножко слабое освещение, лучше продублируйте на широком угле, тогда у вас там диафрагма больше открытая, чем здесь. Ну, сам по себе вот этот вот телезум, он забирает, даже если диафрагма такая же открытая, но на самом деле поступает меньше света. А вот здесь уже, вот здесь без проблем. Когда у вас хорошее освещение, и там одинаковые по плотности, то есть срабатывает автоматика отлично. Понимаете, да, что такой вот объектив, он ушел сам как сказать, в спящий режим. Вернее, не в спящий, он выключился, автоматическое выключение в нем есть. Вот такой вот объектив. Да, не сильно большой, как для 35 мм пленки, но я говорю, что я доволен тем, что он выдал такие результаты, поэтому можете свободно брать. Есть еще другие, такие, видимо, такой же объектив, просто у них там форма, шторка такая закрывается, и там более... Ну, мне этот понравился больше, мне такие больше нравятся. Если мы находились в телережиме, а когда мы выключаем, он прячется полностью. И при включении он не возвращается в телережим, просто в широкоугольном режиме находится. Буду еще снимать на него, мне нравится. Пришел он мне вот с таким вот длинным шнурком, не знаю, от Олимпуса или нет. Вот такой вот чехол. Вот вставляете, например, да, чтобы шнур туда не пихать. Я так думаю, что это, наверное, для этого придумано здесь. Потому что пленка сюда не влезет. Сюда пленка не влезет.
Поэтому, скорее всего, это вот такое вот исполнение для того, чтобы можно было сразу вытащить, например, и не вынимая его из чехла, носить его на шее, например. Что-то я не дополнил по фотоаппарату из вашей практики. Расскажите. В цвете я еще не снимал. Поснимаю в цвете еще, проявим, посмотрим. Еще хотел сказать, что если у вас, например, 400, да, кассета и нет под сотку, а пленку вы зарядили, например, Fomapan 100, то возьмите здесь что-то, заклейте, чтобы вот этот DX-код не считывался. И камера тогда, когда она не определяет DX-код по вот этим контактам, тогда она будет в режиме снимать ISO 100 единиц. По окончании пленки камера автоматически начнет назад сматывать пленку, но самое главное, не открывайте, дождитесь, чтобы она смотала всю ее, потому что засветите всю свою работу. Кстати, по батарейкам очень хорошо, что здесь 123. Можно брать либо вот аккумуляторы. Но к аккумуляторам, естественно, надо и зарядные именно для них. Но батарейки, они держатся очень долго. Чем хороши они, тем, что в них больше энергии. И как раз вот с работой со вспышкой и со всеми вот этими зумами уходит много энергии. Вам понадобятся мощные аккумуляторы или батарейки.